Коллеги, представители СМИ, уважаемые, мы начинаем пресс-конференцию с двукратным, теперь уже чемпионом турнира Санкт-Петербург Open 2021 Марином Чиличем. Dear colleagues, we start our press conference with now two-time winner of St. Petersburg Open 2021, Marin Cilic. Well, Marin, like I asked you on the court at 1-3, it was, well, not hopeless, but, you know, not very promising. Let's put it this way for you. And we have just had Taylor Fritz. He basically had an issue with himself. He said he was playing on key points way too often not to lose, whereas he should have play to win and not to play not to lose. Did you feel like he was a bit shaky on these key points and was too conservative, especially in the rallies, waiting for your error? I didn't feel that kind of a way. I think where he played great tennis was somewhere from, you know, 3-2 in the second set to, you know, middle of the third set. He was like serving great, also hitting a lot of returns back, not missing from the baseline, and playing very aggressive. And for me, it was difficult at some stage even to win my service games, which was, you know, a rare occasion during this week. And for me, it was, okay, I'm going to try to keep going, try to maybe up my game a bit for another level and you know, see if I can keep it up with him. And for me, didn't feel that he reduced with his speed. I just felt, okay, points clicked in that kind of a way into my favor a little bit from that point. Вопрос касался того, что при счете 1-3 в третьем сете, когда Марин проигрывал, ситуация была не то чтобы безнадежная, но, в общем, не слишком многообещающей для Марина. И вот только что Тейлор Фриц себя обвинил в том, что на ключевых розыгрышах играл слишком осторожно, а надо было бы играть более агрессивно. Согласен ли с этим Марин? Было ли у него такое ощущение? Нет, я с этим, пожалуй, не соглашусь. Начиная со счета 3-2 во втором сете, мой соперник Тейлор играл потрясающе, он здорово подавал, отлично проводил розыгрыши на задней линии, играл агрессивно. И я в этой ситуации даже себе просто сказал, что мне нужно продолжать играть, посмотреть, смогу ли я угнаться за ним, смогу ли я поднять чуть выше свой уровень игры, потому что он играл так здорово, что у меня даже были проблемы выигрывать геймы на своей подаче, а со мной на этом турнире такое случалось нечасто. Коллеги, давайте ваши вопросы. Там были жалобы, что не даем слова. Пожалуйста, вам слово. Да, Марин, Сергей Подоркин, Санкт-Петербургские ведомости. Я был на вашем предыдущем финале в Петербурге 10 лет назад, и тогда был тот же близкий матч с Янко Типсаревичем, и тоже три сета, и та же драматургия почти что. Вспоминали ли вы перед финалом, как бы, и какие были у вас ощущения тогда и сейчас, можете сравнить ли? Марин, I watched your final 10 years ago. It was also a very close match against Янко Типсаревич. You won in three sets, so did you recall that match on the eve of this final, and can you compare your impressions and the feelings you had back then, 10 years ago, and now? I remember the match, and I remember the whole tournament I played, I think almost every single match in three sets that time, and I didn't think about it before today. I felt that I'm in a good form, played yesterday, great match. Also during the whole week, I think my level was really good. I felt that I can still get my game to the better level, and it was a little bit similar today. I was, you know, playing great in some occasions, you know, missing some opportunities, serving for the first set, not making that first set more comfortably, and, you know, as things went on, obviously Taylor started to play better, but in the end, you know, great again mental battle from my side after, you know, last week, this week, 10th match in a row, so it's a fantastic achievement for me in that sense to have such a great mental attitude. Ну, вы знаете, я, конечно, помню тот матч финальный 10 лет назад против Янко Типсаревича. Я помню тот турнир хорошо. Я практически все матчи играл в трех сетах, но я не думал о десятилетней давности финале накануне этого матча, потому что я здесь проводил хороший турнир, я здорово играл, я хорошо подавал, и я просто на этот финал по-другому настраивался. Ну, например, я знал, что я могу, если надо, повысить уровень игры, но не всегда мне это получалось. Например, я подавал на сет в первом партии
не удалось сразу подать на сет, а я мог бы тогда полегче выиграть этот первый сет, ну и так далее. Но в целом, я повторяю, я вот уже провел столько матчей, и самое главное, я ощущаю психологическую, или, как сказал Марин, ментальную силу в себе после двух турниров подряд в России. И это вот, пожалуй, главное, что я вынесу из этого. Еще вопросы? Еще один вопрос, если позволите. В последние годы много говорят о next-генах или о уже чуть-чуть бывших next-генах, которые должны быть на вершине и в топ-10. Но, судя по вашему уровню игры сейчас, вы вполне, в принципе, вряд ли ограничитесь там топ-30, топ-20. Вы наверняка хотите вернуться туда, где были. И в чем ваши планы ближайшие? И за счет чего вы можете добиться возвращения там на топ-3, топ-5? Well, they keep talking about next-gen generation. But judging by the game you are showing, or you've been showing lately, you're not gonna give in easily to the new generation from next-gen. So obviously you have plans, or do you have plans to come back to where you used to be and return to top 5, if not top 3, and how are you going to do it? I mean, for me, my plans are to keep pushing myself, to keep training hard, to give myself opportunity to again, you know, win great tournaments and to play amazing tennis, to be, you know, winning against guys who are at the top, and that's obviously my goal. Who knows where it will take me, but you know, for me it's a great start, these two tournaments in Russia, and obviously helps so much for my confidence end of the season, playing this well, and it's gonna give me, you know, a lot of belief in my game to continue in this way, and who knows where this can take me. Но мои планы, прежде всего, связаны с тем, чтобы продолжать упорно тренироваться и совершенствоваться. А куда меня это приведет, ну, посмотрим. Я одно могу сказать, что вот этот старт, счастливый для меня, удачный, вот эти 2 недели в России, очень хорошо сложились для меня. Я здорово сыграл в концовке сезона, и это, прежде всего, укрепит мою уверенность в своих силах, повысит мою веру в себя. И вот это самое главное. А потом, куда уже я дойду дальше, посмотрим. Последний вопрос, если позволите. У вас, в принципе, теперь в Москве и в Петербурге 2 победных дубля. И выражаясь футбольным языком, поскольку был ваш друг Дэйн Ловрен, планируете ли вы сделать в Петербурге хет-трик? Final question. You won 2 titles in Moscow. You won 2 titles here in St. Petersburg. And to use the terminology of football, are you gonna pull off a hat-trick in St. Petersburg, to use this term from soccer? Yeah, I have no idea. It would be, of course, dream come true to come back again here and to win again. And I enjoyed so much during the week. I had a lot of fun playing great tennis. And, of course, I'm going to be coming back. Ну, я не знаю. Но вообще, конечно, если бы мне удалось это победить в третий раз, это было бы воплощением мечты, потому что я здесь получил огромное удовольствие от выступлений на этом турнире. В течение всей недели я с удовольствием бы сюда вернулся на этот турнир. Есть еще вопросы? Да, да, вопросы есть, да, еще много. Владислав Памфилов, вечерний Санкт-Петербург. Вячеслав Памфилов, вечерний Санкт-Петербург. Вот такой вопрос, немножко, может быть, специфический. Вы знаете, что арену, на которой вы выиграли свой первый титул Санкт-Петербург Open, СКК, ее снесли, уже больше не существует. Строится хоккейный стадион. Между тем, на стадионе, где играет Дэйн Ловрен, на футбольном стадионе, проводятся хоккейные матчи, скажем так, время от времени. Было ли бы вам интересно, например, если бы турнир Санкт-Петербург Open проходил бы вот на футбольном стадионе, например? Вот такой вопрос. Вы это всерьез? Ну, как, может быть, интересно, да, как человеку порассуждать, почему нет, проводятся, скажем, во Франции фехтовальные турниры на баскетбольных стадионах, например, что было бы довольно любопытно. Okay, it's a tricky question. You won your first title here at a different complex. Now it was torn down, destroyed. Now there's a ice hockey stadium being built there. But we know that at this adjacent football arena, the gigantic where Zenit Local is playing, sometimes they hold ice hockey matches. So the question is, would you be interested in maybe playing a tennis match at a big stadium like this? If it would be full, yes. If it's a few thousand people, then it would feel empty. But, you know,
who knows what the future can bring and what kind of events. In Croatia, for example, I'm organizing with my charity like a multi-sport event. All the athletes from different sports playing tennis tournament in doubles, and it was even Dejan, even Lovren played, Modric, Perisic, all top guys played, and it was you know, full capacity of the stadiums, but small stadiums, and some kind of like this event, you know, could fill bigger crowd. Lovren picked up the tennis racket. He did, and he played the semis of the tournament. Ну, вы знаете, я не знаю, что будущее нам готовит. Наверное, если на таком огромном стадионе играть теннис, то почувствуешь, что он немножко пустоват, слишком большая вместимость у него. Но я могу вам сказать, с другой стороны, что я устраиваю благотворительные турниры у себя в Хорватии по различным, и представители разных видов спорта играют этот турнир благотворительный. И тот же, например, Дайан Ловрен, игрок «Зенита», участвовал в нем, а не просто участвовал, взял в руки ракетку и дошел там до полуфинала. Еще вопросы? Да. Чилич себя поддерживал во время всего турнира, да, словом «царь» по-хорватски. Это значит именно то, что, собственно, и на русском, или, может быть, имеет и другое значение на same, его языке? Same. It's same. Тоже значение. Неплохо. It goes to my early ages of playing tennis. Did somebody tell you that you won your career 20th title? And you're the sixth active player to have achieved that result, meaning continuing to play. Do you know that? I know I have 20 now, but I didn't know that I'm the sixth. You're the sixth active player among ATP. Yeah. How does it feel to be among this? Yeah, feels of course amazing for me to have such a long streak of winning tournaments. It started back in 2008. I was winning every single season a tournament until 2019. And so I had a break 2019, 2020, and now in this 2021 won two titles. So just amazing for me to have every single season a great result. Кто-нибудь вам уже сказал, Марин, что вы завоевали 20-й титул и стали шестым активным игроком, действующим, ныне играющим, который добился этого результата. Ну, мне сказали, что я выиграл 20-й титул, но я не знал, что я шестой игрок из ныне действующих и играющих, который добился этого результата. Для меня, конечно, это потрясающе. Я вспоминаю, что я в 2008 году впервые выиграл титул и каждый год, каждый сезон завоевывал титулы. Единственная пауза случилась в 2019-2020 годах, но вот теперь снова я выиграл два титула здесь уже в 2021 году, и это просто прекрасно. Есть еще вопрос? Есть, да, еще вопрос, пожалуйста. Проект, медиапроект «Дипломат.ру», у нас такой вопрос. Вот 10 лет – это большой срок. Что, на ваш взгляд, за эти 10 лет такие особенно важные моменты проявились в теннисе? Что нового появилось? И вопрос такой личный. Вот сравнивая себя тогдашнего и сегодняшнего, за эти 10 лет у вас какие-то новые качества спортивного характера появились? Вы стали креативнее, злее, не прощаете поражений никому. Но вот что в вашем характере появилось нового за это 10 лет? Которое позволяет вам быть на плаву? Спасибо. 10 years is a long distance. If you compare yourself to 10 years ago and now, what new qualities you have acquired over the course of this year, and what has changed in tennis over the course of those 10 years? I definitely improved my game in every single level, every aspect from serve, forehand, backhand, everything has improved. My physical abilities also improved, and you know, I also, with experience and with playing so much, I learned what works for me good, what doesn't, and obviously this helped so much during this week, how I can play my best tennis and how to give myself best opportunity to win. And so that's the bottom line. And what changed in tennis? I think for me, looking at these new generation players,
They are playing very aggressive tennis, hitting very big, great serves, moving great. And I think it's just a little bit different. When I came onto the tour, it was many, many different kind of players. And today, there is a little bit smaller group of differences. And so a lot of young players are playing very similar, where used to be much more variety in the games. Что касается того, что изменилось во мне, ну, я улучшил все аспекты, все компоненты своей игры, будь то подача, бэкхенд, форхенд, игра с лету. Я приобрел ценный опыт, я знаю, что для меня работает, а что для меня нет, и именно этими знаниями, этими навыками я воспользуюсь в течение этой недели. Что касается вашего вопроса о том, что изменилось в теннисе, то я могу сказать, что когда я начинал свою карьеру и вступал в профессиональный тур, то было больше разнообразия среди игроков и среди игровых стилей. Сейчас же между различными группами игроков не так много разницы. Они примерно все играют похожий теннис, мощно подают, хорошо играют в задней линии, сильно бьют по мячу. Но таким разнообразием, каким отличался теннис, когда я начинал карьеру, нынешний теннис не отличается. Давайте последний вопрос. Да, пожалуйста. Иосиф Рохов, вечерний Санкт-Петербург. Во-первых, в уточнение вопроса моего коллеги Владислава, он говорил про теннисный матч на футбольном стадионе. К примеру, в 2007 году в Австралии в Мельбурне на Rod Laver-арене, теннисной, где Australian Open проходит, проходил чемпионат мира по водным видам спорта. Вопрос задайте, пожалуйста, у нас здесь не водный вид спорта, вопрос задайте. А вопрос такой, скажите, Марин, вы часто перед своей подачей довольно долго стучали мячом аккорд, словно успокаивая нервы. Вы действительно испытывали некую нервозность? Может быть, еще и потому, что по статистике финалист Кубка Кремля, если выходит в финал, выходил в финал Санкт-Петербург Опен, обычно проигрывал. И рады ли вы, что вы переломили эту традицию? Дополнительное удовлетворение испытываете ли от нынешней победы? Спасибо. Before the serve, we saw you hitting the ball many, many times up against the floor. Is it because you felt some special nervousness? And the second question is, maybe the reason for it is because you were runner-up at the Kremlin Cup, and according to the tradition, typically Kremlin Cup runner-up would lose in the final, and you broke this tradition. Do you know that? I didn't know. I didn't know. And so explain why you're bouncing here. Yeah, it's just a routine. I don't know. I got into the routine of bouncing a bit more to focus. Just bit more. I need a little bit more time. And I mean, for me, it's that kind of routine. I don't even think about how many there are. It's like automatic. Yeah, and for traditions, yeah, it's always a first for everything. Что касается вашего вопроса по поводу того, сколько раз я бью мячом о пол перед подачей, ну, я даже не думаю об этом. Для меня это просто такой ритуал рутинный. Я не думаю о количестве ударов об пол, которые я делаю. Просто для меня это способ сфокусироваться и сосредоточиться перед подачей. А насчет того, что я переломил традицию, о которой вы говорили, что финалист Кубка Кремля, как правило, проигрывает финал Санкт-Петербург Опен, но всегда что-то происходит в первый раз. Вот произошло в первый раз, я сломал эту традицию. Коллеги, это был последний вопрос, спасибо большое. Давайте еще раз. Еще в зуме хорватский журналист ждет. Пожелаем ему успехов на окончании сезона и вообще в карьере. So it was the last question. Let's congratulate again Marin Cilic on a great week, on a great win, and wish you the best of luck in the end of the season and in your career. Thank you very much. Thank you. Thank you, guys. Thank you so much for the whole week. Thank you, good luck. Спасибо всем вам, ребята, за двойную прекрасную неделю в России.